Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы снимаем очередную передачу по письмам. К сожалению, Полина не смогла сегодня участвовать, поэтому сегодня я одна. А начать я бы хотела не с письма, а с телефонного звонка. Буквально несколько дней назад мне позвонила по номеру 8 906 893 60 12 наша постоянная телезрительница Надежда из города Уфы. И вы знаете, ее вопрос меня немножко шокировал. Она меня спросила, а вот гармонист, который у вас буквально несколько недель назад снимался в передаче, такой достаточно полный, хорошо так играл на гармошке, он холостой или женатый? Честно говоря, повспоминав, оказалось, что действительно, да, он холостой. И Надежда озвучила мне такую просьбу. А как бы вот, может быть, с ним связаться для того, чтобы вместе петь и, может быть, даже устроить свою личную жизнь, кто знает. Надежда, ей 62 года, еще раз повторяю, проживает в городе Уфе, работала она всю жизнь воспитателем в детском садике, художественной самодеятельности, культработником, 30 лет она является тамадой, подчеркнула, что из-за этого следит за собой, даже вот назвала свои параметры: 65 килограммов вес и рост 168 сантиметров. Хочет найти какого-нибудь порядочного, не пьющего, самое главное, гармониста, для того, чтобы вместе петь, ну и, возможно, устроить личную жизнь. И я предложила: Надежда, давайте мы просто объявим это в нашей передаче. Возможно, есть такие у нас порядочные, не пьющие, веселые гармонисты, которые хотели бы с Надеждой петь, ну и общаться. Поэтому, если есть такие, если есть желание, пишите нам по адресу город Челябинск, проспект Ленина, 35, офис 212, дочерям Вольфовича Полине и Маргарите. И звоните по телефону 8 906 893 60 12. И мы обязательно ваши контакты будем передавать Надежде из города Уфы. Возможно, это выльется во что-то очень интересное. Ну, а сейчас я предлагаю послушать песню одного очень интересного самобытного гармониста Васюка Павла Алексеевича. К сожалению, я не знаю, холостой он или женатый, я у него это в ближайшее время уточню, но играет он просто замечательно, я думаю, что всем понравится его песня. Смотрим. Над Уралом ночь сизой птицею, над Уралом дождь кругом сицевым, улицы ночной неприкаянный. Шел я холостой да отчаянный, шел я холостой да отчаянный. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Встала на пути одиночества, мимо бы пройти, да не хочется. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди.
ночку целую прогутарили, ровно через год свадьбу справили. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Сейчас я бы хотела поделиться с вами одним письмом. Вы знаете, я когда его прочитала, у меня просто текли слезы. Ну, настолько пробирающая душу, вот вы сейчас сами в этом убедитесь. Нам написал Юрий Шмелев. Здравствуйте, ведущие передачи из Крикамина Маргарита и Полина. Всегда с удовольствием смотрю вашу передачу. И вот он рассказывает дальше историю, судьбу своей мамы. Моя любимая мама родилась в небольшой деревне Протопоповка Свияжского уезда Казанской губернии в начале века, а конкретно в 1906 году. В годы ранней ее юности наступили лихие времена. И вот моя мама девушка на выданье. Кстати, и жених уже имеются. Но не зря говорят, Бог улыбается, когда слушает наши планы. На работе случается трагический случай, и молодой человек погибает. И вместо этого молодая невеста идет не под венец, а провожает суженого на погост. Время неумолимо, жизнь продолжается. Его мама встречает мужчину, но, видимо, чаша жестоких испытаний еще не выпита до дна. Муж уходит на финскую войну. Она солдатка, она на сносях, наступает положенный срок, роды проходят нормально, на свет появляется двойня, счастью мамы нет предела, но младенцы, едва успев родиться, умирают. Она выживает, Бог оставил ей жизнь. И вот на этом все не кончается, в дом приходит похоронка на мужа. И моя мама, привыкшая к безотказному труду, встает к станку. При собственном весе в 45 килограмм с энтузиазмом молодости вставляла 30-килограммовую железяку в станок на первичную обработку. Но в конце концов его мама встречает его отца. Осенью он благополучно рождается. Война заканчивается, но на трудовом фронте все почти без перемен. Все та же до изнеможения работа, все та же холодная, голодная жизнь без просвета, без намека хоть на малейшее улучшение. Вот такая история. Юрий пишет, вот такую тяжелую жизнь прожила моя мама, в память о ней прошу поставить какую-нибудь душевную песню. Ее уже, к сожалению, нет с нами. Юрию мы высылаем в подарок диск Михаила Кузьмина для того, чтобы его порадовать. Давайте послушаем какую-нибудь хорошую песню. В стороне от бетонных развязок и угрюмых больших городов он стоит, как из русских и сказок, залетевший из прошлых веков, деревянный, замшелый, убогий, с покосившимся напрочь крыльцом, пригорюнясь у старой дороги, домик дедушка с добрым лицом. Пригорюнясь у старой дороги, домик дедушка с добрым лицом. Домик у дороги, домик у дороги, где же твой хозяин, Бог твой и судья? Домик у дороги, стану на пороге, постучусь, не здесь ли ты, судьба моя? А вокруг дачи все до усадьбы, а вокруг роскошь да голодьба.
Ну а домику чудятся свадьбы, деревенская снится гульба. Ну а домику хочется кости поразмять вековые свои. Да, видать, уж давно на погосте те, кто жил здесь в согласии в любви. Да, видать, уж давно на погосте те, кто жил здесь в согласии в любви. Домик у дороги, домик у дороги, где же твой хозяин, Бог твой и судья? Домик у дороги, встану на пороге, постучусь, не здесь ли ты, судьба моя? Деревянный, замшелый, убогий, с покосившимся напрочь крыльцом. Здравствуй, домик у старой дороги, русский дедушка с добрым лицом. Здравствуй, домик у старой дороги, русский дедушка с добрым лицом. Домик у дороги, домик у дороги, где же твой хозяин, Бог твой и судья? Домик у дороги, стану на пороге, постучусь, не здесь ли ты, судьба моя? Ла-ла-лай-ла-лай-ла-ла, лай-ла-лай-ла-лай-ла-ла, ла-ла-лай-ла-лай-ла, ла-ла-ла. Домик у дороги, встану на пороге, постучусь, не здесь ли ты, судьба моя? Нам написала пенсионерка Алексеева Марина Алексеевна из села Осы Иркутской области от имени всех пенсионеров. Нас смотрят не только в Челябинской области, но и по России. В настоящее время канал, на котором я смотрела вашу передачу, куда-то пропал. Что с вами случилось, мы не знаем. Вот мы напоминаем для всех тех, кто не может посмотреть нас в эфире, вы можете всегда посмотреть наши передачи на сайте телеканала otv1obl.ru. Там есть все наши передачи. Ну и хотела бы пригласить всех вас, всех тех, кто живет в городе Челябинске и его окрестностях, на наши концерты «Играй гармонь», которые проходят в концертном зале на улице Свободы 155. Берите своих соседей, друзей, родственников, приходите к нам на «Играй гармонь». Вот принесли мы сегодня афишу. Я уверена, что вы для себя выберете каких-то вам понравившихся исполнителей. Ну а для всех тех, кто хочет нам написать, напоминаю наш адрес. Обязательно пишите по этому адресу, если вы хотите, чтобы письма попали именно к нам по линии Маргарите Вольфович. Город Челябинск, проспект Ленина, дом 35, офис 212. Также вы можете позвонить нам по телефону 8 906 893 60 12. На холме я стою, вижу юность свою, вся станица моя на ладони. Урала реки берега высоки, и пасутся в лугах ее кони. Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. И
как в детстве когда-то наша белая хата хлебом, солью встречает меня. Здесь прошли мои годы, пережитые невзгоды, ты все та же обитель моя. Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Через годы разлуки вижу мамины руки, я к ним снова, как в детстве, прижмусь. И слезинку святую снова я поцелую, почему же в душе моей грусть? Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Ну и традиционная для нашей передачи рубрика «Поздравления». Зинину Пермякову Валентину Васильевну из МИАСа с юбилеем 80 лет поздравляют подруги детства школьные. Всегда очень приятно, когда в таком почтенном возрасте люди помнят своих школьных подруг из детства. Тамара Ермакова из города Симферополь, Лариса Алексеева из города Уфы, Галина Гордеева из города Златоуста желают здоровья. Здоровья и еще раз здоровья на долгие годы и всех земных благ. За столько лет не угасла наша дружба. Очень жаль, что по состоянию здоровья не можем встретиться, чтобы поздравить лично. Поэтому очень надеемся на вашу передачу. Просим поставить песню «Ветка сирени». Карагодина Людмила Терентьевна из города Липецка пишет нам: дорогая редакция «Искры камина», очень прошу через вашу передачу поздравить с юбилеем 55 лет Буценко Игоря Рудольфовича. Живет он в городе Златоусте. Желаем ему здоровья, исполните для него хорошую песню. И обращаются к нам дети Савельева Аркадия Викентьевича, которому исполняется 75 лет. У него есть прекрасная семья, в которой 4 внука: Дмитрий, Олег, Артем и внучка Юля. Есть и правнук Иван. Семья всегда видела и ощущала поддержку отца. Большим уважением и любовью все совместные годы жизни относятся к своей жене Вере Ивановне. Все годы папа трудился честно и с большой отдачей. Знакомые и друзья характеризуют его как порядочного, отзывчивого человека. Всегда поможет не только словом, но и делом. Очень хотелось бы, чтобы в вашей замечательной передаче прозвучала для него песня. Он является вашим постоянным слушателем. Просим поставить для него песню «Ветка сирени». Мы очень любим эту песню, поэтому давайте именно ее сейчас и послушаем. Одинокая ветка сирени у меня на столе стояла. Это день моего рождения, а мы с тобою вдвоем встречались. Запах сирени, да чего ж я была красива,
спасибо. Были мы тогда молодые, каждый день вечерами гуляли, и любовью своей наслаждаясь, возле речки цветы собирали. Плыл над городом запах сирени, да чего ж я была красива. Мы мои целовали колени, и судьбе говорил спасибо. Одинокая ветка сирени, сколько лет пронеслось, но все же вспоминаю тот день весенний, тот, который мне всех дороже. Плыл над городом запах сирени, да чего ж я была красива.